Вітаю, дорогі друзі! У нас на Великодні свята печуть не тільки паски, а ще й пиріжки і булочки. Тому пропоную вам приготувати рулетики з корицею. Дуже смачні, пухкі на тісті водолаз. Випічка на ньому довго не черствіє, а навпаки. З кожним тим стає більш м'якою і смачною. Первым делом поставлю легкую опару. В миску для замеса выливаю теплое молоко, температура 30-35 градусов. Добавляю дрожжи, чайную ложку сахара из общего количества и все это хорошо перемешиваю до его полного растворения. Сюда же пару ложек муки. Снова перемешиваю и оставляю где-то на 10-15 минут. Пусть дрожжи немного оживут. А я за это время приготовлю продукты. В миску выливаю 2 яйца, добавляю соль, сахар, пакетик ванильного сахара и хорошо перемешиваю. Сюда же размягченное сливочное масло. Топить до жидкого не надо, только согреть до мягкости. Но и не забывайте, что все продукты должны быть комнатной температуры, тогда тесто хорошо и быстро подходит. Здесь 3 столовые ложки растительного масла, беру без запаха. Сюда выливаю 2. Одну оставляю для вымешивания теста. Все, сдоба готова и прошло уже 15 минут, а пара разгулялась, можно замешивать тесто. Вот так вот она хорошо запенилась, выливаю сюда сдобу. Перемешиваю до полного соединения сдобы и опары. Сейчас эта пенка осядет. И добавляю муку. Так высыпаю сразу не все, немного оставляю, посмотрю по тесту. Если понадобится, обязательно добавлю. Все это хорошо перемешиваю. Как всегда, начинаю замешивать ложкой, а домешивать буду руками. Видно, что тесто мягкое, влажное. Высыпаю остальную муку и продолжаю вымешивать. Тесто уже собралось в комок, но на дне еще остаются крошки, сухая мука. Поэтому обливаю растительным маслом, тем, которое оставляла, столовая ложка. И продолжаю вымешивать до тех пор, пока масло полностью войдет в тесто. Все, миска чистая, домешиваю на столе. Помесить его надо около 10 минут. И делайте это так, как вам удобно. Можно порастягивать или вот таким вот способом. Помесите немного так, немного по-другому. Дрожжевое тесто любит, чтобы его помесили. Оно тогда становится более эластичное, гладкое. Коврик я не подпыляю мукой, не смазываю растительным маслом. Тесто вымешивается и так. Не надо в него добавлять лишний жир и тем более лишнюю муку. Если чувствуете, что с тестом легко справитесь, ничем не подсыпайте. Но в конце замеса его лучше отбить. Вот такое вот сейчас получается тесто. Очень мягкое, еще достаточно липкое, прилипает к пальцам. Отбиваю пару минут и покажу, как изменилось тесто. Все, тесто полностью готово, однородное, гладкое, остается таким же мягким, но совсем не липким. Пальцы в него проваливаются, но не прилипают. Я вот хорошо его сдавливаю, сжимаю. Вот такое замечательное тесто, очень красивое, и выпечка на нем получается очень вкусная. Подкатываю в овальный кусочек, беру пакет, внутреннюю сторону хорошо смазываю растительным маслом, тесто тоже, завязываю, оставляю место для подъема и прячу в большой пакет, чтобы в него не попадала вода. В кастрюлю набрала теплую воду, температурой примерно 35 градусов. Это оптимальная температура для брожения теста. Если нет градусника, то для руки она должна быть приятно теплой. Опускаю сюда тесто, накрываю крышкой, чтобы вода не так быстро остывала, и оставляю где-то на 40-50 минут. Время от времени буду его переворачивать с одной стороны на другую. Ну вот, пока я его прятала в пакеты, набрала воду, оно уже немного подошло и даже не опускается на дно. И подогревать воду больше не надо, оно успеет подойти, пока она остынет. Ну а пока тесто подходит, я подготовлю масло и сахар для прослаивания. Пропорция 1 к 1.
Масло берите вкусное, качественное, тогда и рулетики получатся намного вкуснее, сливочным ароматом и вкусом. Вот такое оно должно быть мягкое. Немного его разминаю до однородности. Высыпаю сюда сахар и тоже перемешиваю до однородной кашицы. Сейчас масло станет еще мягче, и не надо его растапливать. В процессе перемешивания с сахаром, а потом еще с корицей, оно станет еще мягче. И эта намазка будет как раз удобная в работе. Корица по вашему вкусу, насколько вы ее любите. Посильнее аромат и вкус или наоборот более нежный. Добавила пока чайную ложку. Посмотрю, попробую на вкус и, возможно, еще добавлю. Так, еще половинку и достаточно. Вот такая получается намазка. Смотрите, насколько мягкая, однородная кашица. Все, этого достаточно, отставляю в сторону и разделываю тесто. Подходило оно у меня 50 минут. Посмотрите, насколько оно красивое на домашних яйцах. В оригинальном рецепте желток из 2 яиц надо было отделить для смазывания булочек, рулетов вернее. Но я добавила 2 целых яйца, чтобы тесто было более желтым, более сдобным. Так, подкатала в жгутик и делю его на 12 кусочков весом по 85 грамм. Теперь все эти кусочки надо подкатать в шарики. Сразу хорошо придавливаю, выдавливаю большие пузыри воздуха. И потом тесто от краешков подтягиваю в середину и прижимаю. Переворачиваю гладкой стороной вверх и округляю. Можно это делать 2 руками, так будет намного быстрее. Процесс я вам показала одной рукой. Сама подкатываю 2. Накрываю пленкой и оставляю минут на 10. Пусть тесто отдохнет, оно еще немного подойдет, клейковина расслабится. Тогда оно станет более послушным и легче будет поддаваться раскатке. Раскрываю и дам ему полежать около минутки, чтобы легче раскатывалось, не так прихватывалось к скалке. Под пленкой оно стало влажное, пусть немного подсохнет. Коврик снова смазываю маслом. Почти весь, потому что буду раскатывать сразу все тесто. Не буду его насильно растягивать. Вот раскатываю настолько, насколько оно поддается, и переворачиваю гладкой стороной вниз. Эта гладкая сторона потом будет сверху рулетика, и он получится ровным, красивым, без всяких морщинок и трещинок. Вот видно, как стягивается тесто, тем более коврик смазала маслом. Оно легко сжимается, поэтому раскатываю его повторно. Все, тесто подготовила. Можно делать рулетики. На каждый набираю вот этой намазки чайную ложку полную с горкой. И теперь ложечкой, это очень удобно. Размазываю по всей площади, не доходя до краешков, где-то по сантиметру. Можно было сделать и по-другому. Смазать сливочным маслом мягким, засыпать сахаром с корицей. Но так начинки получается больше. И рулетики будут более сливочными. Она даже немного потечет и пропитает их еще и снизу, со стороны донышка. Тесто к себе немного подтягиваю, совсем чуть-чуть. С этой стороны тоже. И скручиваю, уже не натягивая тесто. Вот как оно лежит, так свободно и скручиваю. Здесь защипываю шовчик. И получается вот такой вот рулет. Ровненький, гладенький, красивый. Так делаю все остальные. Можете вот здесь вот немного придавить, сделать этот краешек потоньше. Но не сильно давите, тесто очень нежное, послушное. Защипываю. Пока складываю на столе, именно на шовчик. Пусть он там придавливается, привыкает так лежать рулетик, а потом переложу на листик. Если не будете сильно растягивать тесто, то есть плотно вкатывать рулет, он получится вот таким вот ровным. Тесто нигде не перетянуто, не будет рваться. На моем канале уже есть много разных пирожков, рулетики с маком, изюмом, повидлом, только на разном тесте. Заходите в плейлист «Сдобная сладкая выпечка» и выбирайте тот рецепт, который вам больше понравится. Рецепт теста или начинки. Ну а пока доделываю рулеты, хочу поблагодарить моих постоянных спонсоров и всех тех, кто как может поддерживает мой канал. Спасибо за кофе, лайки и комментарии. Раскладываю на расстоянии где-то 1,5–2 сантиметра. Ну, насколько позволяет площадь.
Накрываю пленкой и оставляю для подъема где-то на 40 минут. Подходят они у меня при комнатной температуре. Если вы поставите в теплое место, подойдут быстрее. Пока рулетики подходят, я подготовлю сироп. Здесь у меня только что закипевшая вода и сахар. И обязательно нужен ароматизатор. Это может быть коньяк, ванильный сахар или ванильная паста. Но я сегодня добавляю 2 чайные ложки сиропа ирландский крем. Ароматный, вкусный. Вот теперь перемешиваю до полного растворения сахара, и сироп полностью готов. Рулетики подходили 40 минут. При комнатной температуре можно их смазывать. К желтку я добавила 2 чайные ложки воды и хорошо перемешала. Можете процедить, чтобы там не было никаких жгутиков. Аккуратно смазываю, не надавливая на тесто, чтобы его не осадить. Смазываю сверху и бока тоже полностью до пергамента. Пока желток не подсох, их можно украсить, засыпать кунжутом или кондитерской крошкой, как я украшала рулетики с повидлом. Она все-таки добавляет свой вкус и аромат. Но я ничем не украшаю, потому что после выпечки буду смазывать сахарным сиропом. И вот только теперь, когда рулеты уже все смазаны, включаю духовку на разогрев, температура 180 градусов. За 10 минут она нагреется, рулетики за это время еще немного подойдут, смазка на них подсохнет и буду выпекать. Только вот эти вот 10 минут, когда они стоят ничем не накрыты, следите, чтобы в кухне не было сквозняков. Иначе желток быстро заветрится, схватится корочкой и не даст рулетам больше подойти. Вообще, когда делаете булочки или пирожки из дрожжевого теста, следите, чтобы не было сквозняков. Рулетики испеклись, выпекались они 22 минуты при температуре 180 градусов, средний уровень духовки, подогрев вверх-вниз без конвекции. На последние 5 минут опустила на уровень ниже, чтобы хорошо пропеклось донышко. Вот такие они румяные, красивые. Сразу же после выпечки, пока они только-только из духовки. Можно смазать сахарным сиропом, а можно оставить и так. В сиропе они будут липкие, но сверху сладкие. Поэтому выбирайте, как вы их приготовите. Простояли рулетики 7 минут. Посмотрите, какие мягкие, корочка тоненькая. И вот так вот разрываются. Очень мягкие. Видно, что тесто нежное. Оторву с этого края. Ну и посмотрим на середине, там, где они хорошо слиплись. Вы часто говорите, что у вас рулетики по бокам трескаются. Посмотрите, все целые. Я их даже по бокам не промазывала растительным маслом, как я это иногда делаю в пирожках. Если знаю, что они будут лежать близко друг к другу. Горячие сильно. Переложила их на решетку. Разорву еще второй ряд. Сразу крайние тоже хорошо отделяются, хотя тесто темное, видно, что там уже близко-близко начинка. Масло с корицей немного подтекает, но это неизбежно. И подтекает не с боков рулетика, а именно с носиков. Поэтому не растягивайте начинку до самых краешков. Тогда она потечет меньше. И вот это вот, которое вытекает, застывает, получаются вкусные конфеты. Такие, как мы делали в детстве. Пусть еще немного остынут, и покажу, какие они на разломе. Посмотрите, какое воздушное, пышное тесто. Если вы уже готовили выпечку на этом тесте, водолаз, напишите в комментариях свои отзывы, потому что многие доверяют именно вам, тем, кто уже приготовил, а не автору рецепта. Пропитанное донышко, сливочное, сладкое. И вот такое вот тесто, как пушочек. Очень ароматные и вкусные. Готовьте з удовольствием і приємного вам чаєпітія. Ну а якщо вам подобаються мої рецепти, діліться ними з друзями, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Щиро дякую за вподобайки і бажаю вам всього найкращого.